это память тебе будет, когда вырастешь, будешь смотреть, да, дядь? А. Опачки, нашла рака. Это тебе. Все, это тебе, а мне это. Дай посмотреть. Не дам. Дай посмотреть на рак. Он воняет как. Да. Стух совсем. Так испугалась. Сейчас возьму воду, если сделаю комок. Давай много воду и сделаем комочек. И сделаем комок воду. Давай. Ну, у меня камень, я не хочу руки сейчас уже пачкать. Что там задумала сейчас, а? Если ты не хочешь подключить руки, и ты увидишь, что я иду плавать, и ты нарушишь. Луана, ты что делаешь? Луана, вы стали принцессой, что ли? И я стала большой. Ой. Я выбираю жичка и... Идем. Плохо, смотри, сейчас я буду делать кашу. Ого! Дядь, осторожно. Здесь каток какой-то. Ты что, на лыжах? Начинается на подосике. Единственное, что там классно, это еще, если упадешь, то не больно, мягко очень. Фу, противно. Как будто непонятно, почему идешь. Кстати, они так присасываются. Там что-то надо типа под низ сначала, чтобы выпустить воздух. И тогда их можно снять. О, твое любимое растение, и оно открытое. Надо чем-то закрыть. Ну найди маленькую палочку. Вот маленькая палочка, посмотри. Давай. Води. Давай. Вот это. Ну, я снимаю. Это что, маленькая палочка? Ну, Дяся, ну найди нормальную палочку. Вот, нашел все. Закрылась. Все закроется.
Господа, зачем я это делал? Зачем ты это делаешь? А, ты гранату готовишь? Я знаю, в кого ты кинешь. В какого-нибудь дядьку. Как я вовремя нагнулся. А вся будет на подосик. Самый большой. Папа на подосик сейчас будет большой. А что ты там конечно сейчас? Да ничего, водный мир. Я туда кидаю это. Ты же кушаешь. Я боюсь. Я боюсь. Я боюсь. Иди куда-нибудь. Вот это топило. Ладно, дядь, что, пошли обратно? Ты устала? А? Ну ты помнишь, что еще назад идти большой путь? Ну тогда пошли дальше. Раз ты не устала. Папа, смотри. Что ты там задумала опять? Что ты задумала? У меня сзади есть глаз, за который за тобой Я следит. вообще-то ты не на меня показываешь. Не себя показывай, там широкий обзор. Она попала в меня. Зато видит все камера. Так, так не бегай быстро. Так меня тоже Очень страшно. Принеси его сюда. Он же мертвый. Да. Только что он сюда На, попал. он мертвый. Положи пока сюда. Бог ты мой. Я хочу его смотреть. Пока. А почему они тут все мертвые? Умирает, наверное. Папа, смотри. Бабочка. Так, вот здесь осторожно здесь. Я сколько буду скатываться? Ты уверена? Да. Обезбашенная. То она на лыжах каталась там, то она с горки катается. Что, зима, что ли, сегодня? Извините, улитки. Ня, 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 ня. Я знал, что тут есть какой-то папа, я ухожу отсюда. Панцирь лежит крабика. Покажи! Если панцирь, тогда нормально. Ну вон. Где? Вон. Где?
Вон. Где? Вон. А, давай достанем. Ну, доставай. Только ты. Ты же ничего не боишься в этой жизни. А ты это будешь доставать. Пошли. Ты горишь, как огонь. Это любовь. Или это паровозик. На-на-на. Офигеть, ты сегодня, конечно, встала на доску. Я столько не могу проехать, как она проезжает. Вот когда что происходит, когда пакости хочешь сделать. Сразу происходит. Ага. Сейчас опять шлепнешься на попу, ага. Ты шлепнулась. Шлепнешься. Вот, видишь, я не шлепнулась. Ох ты! Вот. Первые коньки есть. И вторые коньки. Oh, I love you too. Океан. Это вот этот океан, пап. И там вот эти все водоросли, это люди. Понятно? А что ты думаешь? Ответки не будет, что ли, или что? Иди сюда. Пап, подожди меня. Да, пендель мне сейчас ответит. Нет. Да. Нет. Ах ты. Ты сейчас доиграешься. Мне больно. Да? А мне не больно, когда ты меня избиваешь просто жестоко, а? Я очень устала. Ты устала, я еще вообще не вижу, чтобы ты устала. Все, пап. Я сказала. Ответочка! Да. Мне нога! Ау! Пап, подожди! Ах ты. Иди сюда! Иди туда! Давай еще кататься! Давай теперь сама попробую. Силы вообще нет. Да. Ты можешь тоже полезать.
Лизы, лизы. Не, костюм не хочу пачкать. Завтра одевать уже. Не надо.